Коврик, он же каремат, апельсин, я и деньги. Казалось бы, что между этими понятиями общего? Сейчас увидите. Mm -hmm. Пошли, не бойся, не бойся, это будет весело. Пошли, идем. Здорово, как зовут? Игорь. Анастасия, приехала из Беларуси. Виталик. Виталик, ты откуда? Да. Место Городок. Ты с кем Мистер разговариваешь Городок. по телефону? Даша. Даша, это девушка? Да. Дай. Дашенька, здравствуйте. Телеканал ICTV вас беспокоит. Ну, вас отравим этого прекрасного молодого человека на какое-то время. Вы с ним сегодня встречаетесь? Не-не, а жалко, он мог бы вам подарок купить за деньги, если заработает. Ну все, спасибо, пока. Смотри, что нужно сделать? Нужно сейчас уютно расположиться здесь, одной рукой от груди подбрасываешь апельсин, выше рыб моего роста нужно его подбрасывать. 50 раз получаешь 35 гривен. Что так мало? Не вопрос, 100 за 50. И эти 50 гривен ты сможешь потратить на шляпки. Одной рукой ловишь выше моего роста. И не, не поднимаешься, когда ловишь, понял? Наше будущее в твоих руках. Сейчас мы проверим, насколько эти руки сильны, ловки, а то, понимаешь ли, враг неожиданно придется апельсинами, а мы не готовы. Готов? Поехали! Раз. 14. Молодец. 15. Ну почти, почти. Солнце ловит, а? ловит, кидать одной ловит двумя. Ну да, ты думала? Восемь, девять. Выше. Тринадцать. Не поднимай. Выше. Хочешь еще раз попробовать? Да. Давай еще раз. Ложи. Народ, общественность просит, ей понравилось. 21, 22, 20. Брат, извини. Сам подымешься? но в принципе ты был близок до 24, выше. 25! Тебе очень плохо видно, а ты думал, шлем ради чего появился в этом, в этом развлечении. 34. Не подниматься, не подниматься. Ну а что в принципе там, от грудей, не от грудей? Дядьку? Дякую вам. Да я вам дякую, это же выпробовал. А -а -ай! Ты уже не можешь стратить, солнце. Ты уже стратила. Ты Выше. 40. А ну вот на самом деле, а счастье было так близко, блин. 47. Аплодисменты. 48. Выше. 49. и... 5. Отлично! Молодца! Дай пять! Наша армия украинская! Лучше, лучше всех! Молодец! Ну вот видишь, а ты переживала, а ты нервничала. почему ты нервничала? Я не нервничала. Да, кто это говорил, вот этого не надо, пошли, это будет долго, вот это вот. 50 гривен нам не нужны в нашем новом на бюджете. Держи, полтос. Отлично, привет к Миссу Подольскому. Можешь передать своим офицерам-руководителям, что канал ICTV тебя одобрил для прохождения службы в рядах вооруженных сил Украины. Спасибо.